Вас зовут? Ну, на тот момент, когда я начала пользоваться продуктом нашей компании, я жила в Махачкале, а в Питер приехала на побывку на месяц. И дочь упорно, в принципе, даже заставила употреблять продукцию НЛ, потому что болели колени, локти и так далее. Но она сказала, что надо обязательно начать с детокса. И я, ведомая, как говорится, начала употреблять детокс, параллельно НРЖ-диету в банках хотя бы 1 раз в день. И продолжаю до сих пор, и не только 1 раз, иногда и 2 раза употребляю. Ну, потому что хочется еще другую пищу покушать. Но я еще, будучи вот месяц здесь, я пропивала коллаген. И когда я в середине декабря уже была дома, я ощутила, что-то у меня колени не скрипят. И тогда поняла, что эффект есть, и пошла опять заказывать, и периодически я пропиваю месяцами коллаген, и я чувствую себя хорошо. Ну, сейчас уже и другие БАДы тоже периодически пропиваю. Но на фоне этого как-то ощутила, что мой постоянно воспаляющийся гастрит, колит и так далее, они как будто ушли в небытие. Потому что у меня был колит, гастрит, панкреатит, холецистит, дуоденит, геморрой. Что все это было. Сейчас этого всего нету, и я от этого так кайфую. И еще я заметила такую вещь. Я так стала бодренько ходить для моих лет, 68. Поэтому я считаю, что это очень даже хорошо. Да вы девушка. Да, много дел успеваю сделать за это время. Ну, я могу сказать, что внешне очень сильно изменилась кожа лица, потому что, ну, вблизи так не показать, ну, как бы на камеру, да, но учитывая, что вот год назад ты приезжала, и сейчас состояние вообще другое, совершенно. Эффект омоложения. Спасибо Вот так. большое. Спасибо.